соответствии с решением Волжской городской думы номер 378 принято положение о благоустройстве города, в котором четко прописано: на территории городского округа запрещено разжигать костры, в которых сжигаются листья, трава, любые виды отходов, в том числе и обрезки деревьев. Помимо того, что это доставляет определенный дискомфорт жителям, это еще и несет определенную экологическую угрозу, в том числе и угрозу здоровью. Это угарный газ, это тот самый едкий дым, которым мы дышим. В соответствии с Кодексом об административной ответственности на нарушителей предусмотрены штрафы на физических лиц от 500 рублей до 4000, на юридические лица от 20 до 30 и на должностные лица от 10 до 15 тысяч.